Говорят, чем больше денег, тем легче жить. Но почему тогда так трудно счастливым быть? Почему за дорогими дверями и стеклом часто прячется пустота за красивым лицом? Пусть приходят и уходят деньги, как вода. Настоящее богатство остается навсегда. Это дети, это мама, это верные друзья, это люди, что всем сердцем выбирают нас, любя. Счастье не в деньгах, оно живет в душе, в добром слове, в тишине, в каждом новом дне. И когда наступит вечер, оглянусь на путь свой весь, я пойму, не деньги главное, главное, что близкие есть.